А что? Очень даже красиво получилось. Настоящая принцесса. И всем добрый вечер. Шунь, здравствуй. Здравствуй, Зубок. Ну что же ты не ахаешь? А почему я должен ахать? Ну разве ты не видишь, как я похожа на настоящую принцессу? Ой, точно, в короне. А зачем ты ее надела? Затем, что я решила стать настоящей принцессой. Принцессой? Вот это да. Ну а что тут удивительного? Разве на свете принцесс не бывает? Ну, вообще-то, наверное, бывает. А ты какой принцессой будешь, а? Самый добрый, конечно. Такой, чтобы все на меня смотрели и только радовались. Надеюсь, у тебя это обязательно получится, дорогая Шуня. Добрый вечер, дорогие мальчики и девочки. Здравствуйте, тетушка Дарья. Добрый вечер. А разве это может не получиться? Да. Неужели радовать других так трудно, а? Нет, совсем не трудно. Только здесь нужно знать одну большую тайну. Какую тайну? А ту, которую открыла одна мудрая старушка, принцессе Радонюшке. Настоящей принцессе? Конечно, настоящей. Из самой настоящей сказочной страны, что за высокими горами, да за широкими полями. А дело было так. Жила в той стране принцесса. И она была такая веселая и добрая, что все, кто знал, звали ее не иначе, как Рада Радунюшка. Как радостно, что солнце светит, щебечет птица в небесах. Цветы, как маленькие дети, танцуют в заливных лугах. Порхают бабочки, и пчелы летают от цветка к цветку. И рыбы в голубых озерах играют дружно в чехарду. Здравствуй, Рада Радунюшка. Сколько новых цветов сегодня у нас в королевстве появилось. И все такие необыкновенные. А как же иначе? Сам знаешь, если мне весело да радостно, то и в королевстве все хорошо. А вдруг твоя радость исчезнет? Что тогда будет? Куда же она исчезнет, если вокруг такая красота? На небе солнышко сияет, в голубой речке облака отражаются, и птицы песни поют. Ой, Радуня, берегись, чтобы на тебя вдруг злоба не напала. Говорят, она в лесу на болотной кочке сидит, на весь мир дуется и к нашему королевству подбирается. Все это выдумки, никакой злобы и на свете нет. Это меня-то нет. Но подожди, вот я тебя проучу, негодная девчонка. Эй, туманы болотные, поднимайтесь. Принцессе отправляйтесь. Радость да веселье у нее отнимите. И сами в сказочной стране живите. Две веревки и доска нас несут под облака. Мы летаем вверх и вниз, только крепче ты держись. Что такое? Солнышко пропало и болотной сыростью пахнет. Смотри, Радуня, цветы в колючки превращаются. Ну и что, что превращаются? Мой сад, что хочу, то и выращиваю. Что с тобой, Радуня? Почему ты сердишься? Потому что я с тобой больше дружить не хочу. И на качелях с тобой качаться тоже не буду. Ой, беда. Видно, старуха злоба на принцессу напала. Что же мне теперь делать? Как Радунюшке радость вернуть? Как королевство спасти? Придется мне в дальний путь отправляться. У бабушки доброты помощи попросить. Еду день и еду ночь, полем еду, еду лесом. Кто же скажет, чем помочь, как спасти принцессу? Кто прогонит злобу прочь, горе сердце гложет? Еду день и еду ночь, кто же мне поможет? Здравствуй, милый, куда путь держишь? Я бабушку доброту ищу.
Она что, она тебе? Хочу у нее спросить, как королевство спасти, как нашей принцессе помочь. На нее злодейка злоба напала. О-хо-хо, вот беда так беда. Ну ты голову не вешай. Я доброта и есть. А совет мой вот какой будет. Чтобы королевство спасти и принцессе вашей радость вернуть, надо, чтобы она доброе дело сделала. Неужели это поможет? Эх, милый, да в том великая тайна и есть, что добро завсегда сильнее зла бывает. От доброго дела и злоба убежит, и радость в сердце вернется, а в душе прямо цветы расцветут. Тетушка Дарья, а дальше что было? Так случилось, как бабушка доброта сказала, да? Конечно. Только вы попробуйте сами пофантазировать и придумайте конец этой истории. И вы, ребята, придумайте, чем могла закончиться эта сказка. И присылайте нам свои письма, а мы прочитаем самые интересные сказки ваши в Шишкином лесу. Здорово! А я обязательно придумаю, какие добрые дела сделала принцесса. Обязательно, но этим мы займемся завтра, потому что сейчас пора прощаться с ребятами. До свидания, ребята. Спокойной ночи, мальчики и девочки. Всего вам самого доброго. Кто добро творит, того Бог благословит.